на конкурс «Дети читают стихи». Шагиева Анастасия, 5 лет. Тольяттинская городская клиническая больница номер 5. Отделение медицинской реабилитации детей дошкольного возраста. Корней Чуковский, «Краденое солнце». Солнце по небу гуляло и за тучу забежало. Глянул заинька в окно, стало заиньке темно. А сороки белобоки поскакали по полям, закричали журавлям. Голя, голя, крокодил, солнце в небе проглотил. Наступила темнота, не выходи за ворота. Кто на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет серый воробей, выйди, солнышко, скорей. Нам без солнышка обидно, поле зернышка не видно. Плачут зайки на лужайке, сбились бедными с пути. Им до дому не дойти, только раки пучеглазые по земле во мраке лазают. Да во мраке за горою волки бешеные воют. Рано-рано два парада застучали ворота. Тра-та-та и тра-та-та. Эй, вы сбили, выходите! Крокодила победите! Чтобы жадный крокодил солнце в небе воротил! Ну, мохнатые боятся! Где нам с этим сражаться? Он их грозен и зубаст! Он нам солнце не отдаст! И бегут они к медведю белогу! Выходи-ка ты, медведь, на подногу! Полноват у тебя воду сосать! Надо солнышко идти выручать! Но медведю воевать неохота! Ходит-ходит он круг болота! Он и плачет, медведь, и ревет! Медвежат он из болота зовет! Ой, куда вы там стопятые скинулись? На кого вы меня обмолоть медведица рыщет, медвежат под корягою ищет. Куда вы пропали, и в канаву упали. И шайные собаки вас разорвали во мраке. И весь день на полюсу бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы из чащи на нее сильно таращут. Тут зайчиха выходила и медведю горолила. Стыдно старому леветь. Надо